Травинки подкладывает под себя, чтобы помягче было там лежать. Это не моя вина, что она такая длинная. Просто лезешь. Кира, Ну как. клади. Испугался, побежал. А ты возьмешь лебеденок. А чё ты так испугался? Он же за речкой, далеко. Далеко, а он может А не кричи. как выскочит, Не как кричи. выпрыгнет. Конечно. Пойдут каучки высоко. А не кричи так сильно. Ну, конечно, ты еще палку взял. Не надо. Видишь, ты палку взял, он уже шипит. А на палку? Ну, конечно. Вот так вот правильно. Ага. Что? Все, хорошо, мы уже ничего не делаем. Я хочу просто с этого ракурса. О, это так мило выглядит. О. Бэбик спят.